Всем привет! Сегодня мы будем изучать имя несколько зверей. Итак, сначала я должна сказать, что звери, которые происходят от английского языка, также говорятся, например, кангуру, кангуру, жираф, жираф, гиппопотам, гиппопотам. Вот. А во-вторых, говорит, что есть, конечно, мужской и женский пол. Так что, когда будет мужской, будем говорить «о», когда это будет женский, мы будем говорить «а». Итак, допустим, начинаем с котами. Кот, гато. Гато для мужской, гата для женский. Потом собака, перро, перро. Медведь, осо, осо. Лев, león, león. Tigre, тигр. Змея, serpiente. Утка, pato. Волк, lobo.